Скрипит паркет, пустоты, как устранить? Начнем с самого важного. Надо определить причину шума. Скрип и бухтение паркета могут быть вызваны разными источниками. Самая распространенная причина – плохо приклеился паркет к основанию. В такой ситуации необходимо заново приклеить паркет. Клей мы используем полифом, однокомпонентный полиуретановый. Также для работы потребуется шуруповерт, шприц и сверло по дереву. Ремонт достаточно прост. В месте скрипа паркета просверливается отверстие на глубину паркетной плашки. Если паркет приклеен на фанеру, скрипеть может и фанера, тогда сверлим до бетона. Можно сверливаться прямо в паркетную плашку, однако важно понимать, отверстие никуда не денется и его надо будет зашпатлевать. Через проделанное отверстие закачивается порция ремонтного клея. Порция, как правило, половина шприца на 10 мл. Сколько суммарно закачивать клея, зависит от площади и запущенности случая. Где-то хватит 2-3 инъекций. У нас в случае с опущенной мы закачивали много. Можно ли выполнить данную работу без циклевки? Можно, но об этом в другой раз. Подписывайтесь на канал, чтобы быть в курсе, и доверяйте профессионалам.